Владимир Волошин. Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня прекрасный день. И я очень рад нашей встрече. Осень. Осенний парк. В ажурной пелерине бросает на землю разноцветие краски. И лето бабье нас уже покинуло, оставив щедро теплоты и ласки. Листва ковром пруда покрыла гладь. Безветренно остановилось время, душой внимаешь эту благодать, отбросив прочь забот житейских бремен. Зима с высот полярных вновь грядет. Ее характер нам пока не ведом. Прозрачность неба, белый самолет перечеркнул инверсионный след. Опустились на город прозрачные сумерки. Море мурлычет огромной кошкой. Звезды зажглись, вдоль небесной реки сверкают, как будто янтарные кружки. Северный шторм отшумел канонадой, волны упрятал в пучине морской, в узлы завязал металл променада, насмехаясь над тщетностью воли людской. Берег Балтийский изгрызен волнами за буйство стихии. Последняя плата, янтарь на песке остается слезами блистать в пламенеющем солнце закатом. В нем лет миллионы навеки застыли, напомнить живущим, чтоб счастливы были. Художница осень, этюдник с собой прихватив, в припрыжку бежит на свой ежедневный пленэр. Забрызгала охрой узкие листики ив, раскрасила клёны на жёлто-багряный манер. И даже если пишет она голубым горизонт, то облачные краски имеют солидный запас, поэтому носит все время подмышку и зонт. Ведь дождик осенний бывает внезапно час. Осень мазками широкими пишет жневьё, и темно-зеленым контрастом клин по зимой. Алых рябин ожерелье венчает творение ее, и солнце закатного шар над стальной. От
всего сердца на вас. Но кто мне скажет, что такое счастье? И как поймать мне эту чудо-птицу? Сюжет известен, только может статься вдруг кто-то и захочет поделиться. Жить хорошо нам на Руси непросто. Тут и Некрасову не все понятно. Вот говорят, всему виною звезды и солнце, ведь на нем бывают пятна. Подход такой мне не совсем понятен. Пускай сейчас он кажется уместным, не может наше солнце быть без пятен. Без них одно вообще не интересно. И нечего пенять на астрологии, вот, дескать, звезды по-другому встали, не знают гороскопов. Очень многие, но быть счастливыми не перестали. Натура, правда, тонкая у счастья. Мы в суете его порой не замечаем. Желаю вам с ним каждый день встречаться, на ужин приглашать, на чашку чая. Или на рюмку, коль угодно будет. Пусть только счастье рюмки меру знает. Мы же с вами образованные люди и знаем, счастье хмельным бывает. Мы можем с вами не совпасть во мнениях. Мерило счастья выбирает каждый. Быть может, счастье называется везение. Вот мне везло, и даже не однажды. А потому я вам, друзья, желаю смотреть вперед и радоваться жизни. Мы счастье наше сами выбираем. Пусть вам оно фейерверком в небо брызнет! Всем пока! До новой встречи!